В зале славы первые лица региона, а также отец и брат героя страны Адама Хамхоева. Юноармейцы из Карабулакской 3-й школы подготовили выступления, посвященные подвигам наших земляков. С этой минуты отряд «Орлята» будет носить почетное имя Героя России Адама Хамхоева. Глава Ингушетии в своем выступлении призвал молодых патриотов с достоинством и честью носить имя капитана Адама Хамхоева, хорошо учиться и усердно трудиться на благо Родины. Жизнь Адама Хамхоева является примером настоящего целеустремленного человека. Еще в юные годы он выбрал путь офицера, человека чести, безупречного выполнения воинского долга. Надежный и грамотный командир, бравший на себя главный удар в минуту опасности. Получил тяжелое ранение, он многие часы продолжал сражаться с врагом. Его гибель – огромная потеря для родных и близких, для каждого ингуша. Когда уходят такие люди, это невосполнимые потери. И в то же время мы бесконечно благодарны его родителям за воспитание человека, который всегда будет гордиться Ингушетия и вся Россия. Командир десантно-штурмовой роты из 31-й Ульяновской бригады ВДВ Адам Хамхоев окончил Рязанское высшее командное училище воздушно-десантных войск. До участия в спецоперации на Украине служил в Ульяновске. 19 мая при наступлении на северодонецком направлении был тяжело ранен снайпером противника. От эвакуации отказался. Находясь на передовой, продолжил управлять ротой. Лично демонстрируя героизм и мужество, воодушевлял подчиненных, не теряя веру в победу. Был награжден 2 медалями. Погиб 21 мая текущего года. Указом президента Российской Федерации капитану Адаму Хамхоеву за мужество и героизм, проявленные при исполнении воинского долга, присвоено звание Героя России посмертно. Возможно, эти ребята до конца еще не понимают подвиг, совершенный героями, но они точно умеют гордиться всем сердцем за тех, кто является для них примером. Юнармия – это всероссийское патриотическое движение. Его задача – вызвать у подрастающего поколения интерес к истории страны и ее народов, а также выдающихся ученых и полководцев. У нас в республике есть всего лишь один отряд, который носил имя героя, но это был герой Великой Отечественной войны Мурат Аздоев. Сегодня это для нас такое значимое мероприятие, потому что это история, которая уже проходит на наших глазах. Это история сегодняшняя, но подвиг, он совершенный Адамом Хамхоевым, нисколько не меньше, чем подвиги, которые совершали наши отцы, деды и прадеды. Для ребят, конечно, это очень важно. Республика Ингушетия первая провела вот такую вот церемонию, именно присвоение имени участника, героя Российской Федерации специальной военной операции на Украине. Мы очень рады и гордимся тем, что именно нам присвоили это имя героя Российской Федерации, участника специальной военной операции Хамхоева Адама Ираховича. Также Махмуд Али Калиматов выразил благодарность всем военнослужащим, которые сегодня выполняют свой долг на Украине, и обратился к родителям, которые ждут своих детей домой. У нас он герой, но у нас сотни еще героев. Человек, который участвует в специальной военной операции, они все у нас герои. Все. Потому что сегодня у нас есть, к сожалению, погибшие, есть у нас и получившие ранения. Но вы знаете, наши ребята с честью, ответственностью, с долгом перед Родиной выполняют возложенные на них воинские обязанности. Сегодня я хотел бы и обратиться к мамам, к родителям, тех, кто сегодня находится там. Потому что это нелегко ждать весточку, да? Но все-таки дал сабр лулца, дал янрмак худдац. Ну и тем, кто сегодня у нас мобилизуется, кто призывается, я хотел бы сказать,
В любом случае мы должны на любом этапе нашей жизни отдать долг Родине. Поэтому обязательно приедут. А кто сегодня мобилизуется, они поедут тоже выполнить свой долг и вернутся. Зарема Ивлоева, Асхаб Белакиев, Новости 24.